Черный вечер, белый снег, ветер, ветер, на ногах не стоит человек. Ветер, ветер, на всем Божьем свете завивает ветер, белый снежок, под снежком ледок, скользко, тяжко. Всякий ходок скользит, ах, бедняжка. От здания к зданию протянут канат, на канате плакат, вся власть учредительному собранию. Старушка убивается, плачет, никак не поймет, что это значит, на что такой плакат, такой огромный лоскут. Сколько бы вышло портянок для ребят, а всякий раздет, разут. Старушка, как курица, кое-как перемотнулась через сугроб. Ох, матушка-заступница, ох, большевики, загонит в гроб. Ветер хлесткий, не отстает и мороз. И буржуй на перекрестке в воротник упрятал нос. А это кто? Длинные волосы, и говорит вполголоса: предатели, погибла Россия. Должно быть писатель Вития. А вон Долгополый сторонкой за сугроб. Что нынче невеселый, товарищ поп? Помнишь, как бывало, брюхом шел вперед, и крестом сияло брюхо на народ? Вон барыня в каракуле к другой подвернулась. Уж мы плакали, плакали, поскользнулась и бац, растянулась. Ай, ай, тяни, подымай, ветер веселый и зол, и рад, крутит подолы, прохожих косит, рвет, мнет и носит большой плакат. Вся власть учредительному собранию и слова доносит. И у нас было собрание. Вот в этом здании обсудили, постановили на время 10, на ночь 25, и меньше ни с кого не брать. Пойдем спать. Поздний вечер, пустеет улица. Один бродяга сутулится. Да свищет ветер. Эй, бедняга, подходи, поцелуемся. Хлеба! Что впереди? Проходи. Черное, черное небо. Злоба, грустная злоба кипит в груди. Черная злоба, святая злоба. Товарищ, гляди в оба! Гуляет ветер, порхает снег. Идут 12 человек. Винтовок черные ремни, кругом огни, огни, огни. В зубах цигарка, примят картуз. На спину б надо бубновый туз. Свобода, свобода, эх, эх, без креста, тра-та-та. Холодно, товарищи, холодно. А Ванька с Катькой в кабаке, у ей керенки есть в чулке. Ванюшка сам теперь богат, был Ванька наш, а стал солдат. Ну, Ванька, сукин сын, буржуй, мою попробуй, поцелуй. Свобода, свобода, эх, эх, без креста. Катька с Ванькой занята, чем занята. Тра-та-та, кругом огни, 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 а плеч ружейные ремни. Революционный, держите шаг, неугомонный, не дремлет враг. Товарищ, винтовку держи, не трусь, пальнем-ка пулей в святую Русь, в
кандовую, в избенную, в толстозадую. Эх, эх, без креста. Как пошли наши ребята в Красной гвардии служить, в Красной гвардии служить, буйну голову сложить. Эх ты, горе горькое, сладкое житье, рваное пальтишко, австрийское ружье. Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови. Господи, благослови. Снег крутит, лихач кричит, Ванька с Катькою летит, электрический фонарик на глобельках. Ах, ах, поди! Он в шинелишке солдатской, с физиономией дурацкой, крутит, крутит черный ус, да покручивает, да пошучивает. Вот так Ванька, он плечист, вот так Ванька, он речист, Катьку дуру обнимает, заговаривает, запрокинулась лицом, зубки блещут жемчугом. Ах ты, Катя, моя Катя, толстоморденькая, у тебя на шее, Катя, шрам не зажил от ножа, у тебя под грудью, Катя, та царапина свежа. Эх, эх, попляши, боль на ножки хороши. В кружевном белье ходила, походи-ка, походи. С офицерами блудила, поблуди-ка, поблуди. Эх, эх, поблуди, сердце ёкнуло в груди. Помнишь, Катя, офицера, не ушел он от ножа, аль не вспомнила холера, аль память не свежа. Эх, эх, освежи, спать с собою положи, гетры серые носила, шоколад миньон жрала, с юнкерьем гулять ходила, солдатьем теперь пошла. Эх, эх, согреши, будет легче для души. Опять навстречу несется вскачь, летит, вопит, орет лихач. Стой, стой, Андрюха, помогай, Петруха, сзаду забегай. Трах-тарарах, так-так-так-так, вскрутился к небу снежный прах. Лихач и с Ванькой наутек, еще разок, взводи курок, трах-тарарах, ты будешь знать, как с девочкой чужой гулять. Утек, подлец, ужо, постой, расправлюсь завтра я с тобой. А Катька где? Мертва, мертва. Простреленная голова. Что, Катька, рада? Ни гугу, лежит и падаль на снегу. Революционный, держите шаг! Неугомонный, не дремлет враг. И опять идут 12. За плечами ружьеца. Лишь у бедного убийцы не видать совсем лица. Все быстрее и быстрее уторапливает шаг, замотал платок на шее, не оправится никак. Что, товарищ, ты не весел? Что, дружок, оторопел? Что, Петруха, нос повесил? Или Катьку пожалел? Ох, товарищи, родные, эту девку я любил. Ночки черные,
хмельные с этой девкой проводил, из-за удали бедовой в огневых ее очах, из-за родинки пунцовой возле правого плеча загубил я, бестолковый, загубил я сгоряча. Ах, ишь, стервец, завел шарманку. Что ты, Петька, баба, что ли? Верно, душу наизнанку вздумал вывернуть. Изволь, поддержи свою осанку, над собой держи контроль. Не такое нынче время, чтобы нянчиться с тобой. Потяжеле будет бремя нам, товарищ дорогой. И Петруха замедляет торопливые шаги. Он головку вскидывает, он опять повеселел. Эх, эх, позабавиться не грех. Запирайте этажи, нынче будут грабежи. Отмыкайте погреба, гуляет нынче голодьба. Ох ты, горе горькое, скука скучная, смертная. Уж я времечко проведу, проведу. Уж я темечко почешу, почешу. Уж я семечки полущу, полущу. Уж я ножичком полосну, полосну. Ты лети, буржуй, воробышкам. Кровушку за зазнобушку, чернобровушку. Упокой, Господи, душу рабы твоя. Скучно, не слышно шуму городского. Над Невской башней тишина. И больше нет городового. Гуляй, ребята, без вина. Стоит буржуй на перекрестке и в воротник упрятал нос, а рядом жмется шерстью жесткой поджавший хвост паршивый пес. Стоит буржуй, как пес голодный, стоит безмолвный, как вопрос, и старый мир, как пес безродный, стоит за ним, поджавший хвост. Разыгралось что это вьюга, ой, вьюга. Ой, вьюга, не видать совсем друг друга. За четыре, за шага, снег воронкой завелся, снег столбушкой поднялся. Ох, пурга какая, спасия! Петька, эй, не завирайся! Отчего тебя упас золотой иконостас? Бессознательный ты, право, рассуди, подумай здраво, али руки не в крови из-за Катькиной любви. Шаг держи, революционный, близок враг неугомонный. Вперед, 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 рабочий народ! Идут. Без имени святого все 12 вдаль, ко всему готовы, ничего не жаль.
Их винтовочки стальные на незримого врага, в переулочки глухие, где одна пылит пурга, да в сугробы пуховые не утянешь сапога. В очи бьется красный флаг, раздается мерный шаг. Вот проснется лютый враг, и вьюга пылит им в очи дни и ночи напролет. Вперед, вперед, рабочий народ! Вдаль идут державным шагом. Кто еще там? Выходи! Это ветер с красным флагом разыгрался впереди. Впереди сугроб холодный. Кто в сугробе? Выходи! Только нищий пес голодный ковыляет позади. Отвяжись ты, шалудивый, я штыком пощекочу. Старый мир, как пес паршивый, провались, поколочу. Скалит зубы волк голодный, хвост поджал, не отстает. Пес холодный, пес безродный. Эй, откликнись, кто идет? Кто там машет красным флагом? Приглядись-ка, эка тьма. Кто там ходит беглым шагом, хоронясь за все дома? Все равно тебя добуду, лучше сдайся мне живьем. Эй, товарищ, будет худо, выходи, стрелять начнем. Трах-тах-тах, и только эхо откликается в домах. Только вьюга долгим смехом заливается в снегах. Трах-тах-тах, трах-тах-тах. Так идут державным шагом. Позади голодный пес. Впереди с кровавым флагом и за вьюгой невидим, и от пули невредим, нежной поступью над вьюжной, снежной россыпью жемчужной, в белом венчике из роз впереди Иисус Христос. На железной дороге, под насыпью, во рву некошенном, лежит и смотрит, как живая, в цветном платке на косы брошенном, красивая и молодая. Бывало, шла походкой чинною на шум и свист за ближним лесом, всю обойдя платформу длинную, ждала, волнуясь под навесом, три ярких глаза набегающих, нежнее румянец, круче локон. Быть может, кто из проезжающих посмотрит пристальней из окон. Вагоны шли привычной линией, подрагивали и скрипели, молчали желтые и синие, в зеленых плакали и пели, вставали сонные за стеклами и обводили ровным взглядом платформу, сад с кустами блеклыми ее, жандарма с нею рядом. Лишь раз гусар рукой небрежную, облокотясь на бархат алый, скользнул по ней улыбкой нежную, скользнул, и поезд вдаль умчала. Так мчалась юность бесполезная, в
пустых мечтах изнемогая, тоска дорожная, железная, свистела, сердце разрывая. Да что, давно уж сердце вынуто, так много отдано поклонов, так много жадных взоров кинуто в пустынные глаза вагонов. Не подходите к ней с вопросами, вам все равно, а ей довольно. Любовью, грязью или колесами она раздавлена, все больно. Все это было, было, было. Свершился дней круговорот. Какая ложь, какая сила тебя прошедшая вернет. В час утра, чистый и хрустальный, у стен московского Кремля, восторг души первоначальный, вернет ли мне моя земля, или в ночь на Пасху, над Невою, под ветром, в стужу, в ледоход, старуха нищая клюкою мой труп спокойный шевельнет, или на возлюбленной поляне под шелест осени седой мне тело в дождевом тумане расклюет коршун молодой, или просто в час тоски беззвездной в каких-то четырех стенах с необходимостью железной усну на белых простынях и в новой жизни непохожей забуду прежнюю мечту и буду также помнить дожей, как нынче помню калиту. Но верю, не пройдет бесследно все, что так страстно я любил, весь трепет этой жизни бедной, весь этот непонятный пыл. Друзьям, молчите, проклятые струны, Аполлон Майков. Друг другу мы тайно враждебны, завистливы, глухи, чужды. А как бы и жить и работать, не зная извечной вражды? Что делать? Ведь каждый старался свой собственный дом отравить. Все стены пропитаны ядом, и негде головы преклонить. Что делать? Изверившись в счастье, от смеху мы сходим с ума, и пьяные с улицы смотрим, как рушатся наши дома. Предатели в жизни и дружбе, пустых расточители слов. Что делать? Мы путь расчищаем для наших далеких сынов. Когда под забором в крапиве несчастные кости сгниют, какой-нибудь поздний историк напишет внушительный труд. Вот только замучит проклятый ни в чем не повинных ребят годами рождения и смерти и ворохом скверных цитат. Печальная доля, так сложно, так трудно и празднично жить и стать достоянием доцента и критиков новых плодить. Зарыться бы в свежем бурьяне,
забыться бы сном навсегда. Молчите, проклятые книги, я вас не писал никогда. Поэты, за городом вырос пустынный квартал на почве болотной и зыбкой. Там жили поэты, и каждый встречал другого надменной улыбкой. Напрасный день светозарный вставал над этим печальным болотом. Его обитатель свой день посвящал вину и усердным работам. Когда напивались, то в дружбе клялись, болтали цинично и пряно. Под утро их рвало, потом, запершись, работали тупо и рьяно. Потом вылезали из будок, как псы, смотрели, как море горело. И золотом каждой прохожей косы пленялись сознанием дела. Разнежась, мечтали о веке золотом, ругали издателей дружно и плакали горько над малым цветком, над маленькой тучкой жемчужной. Так жили поэты. Читатели друг, ты думаешь, может быть, хуже твоих ежедневных бессильных потуг, твоей обывательской лужи? Нет, милый читатель, мой критик слепой, по крайности есть у поэта и косы, и тучки, и век золотой. Тебе ж недоступно все это. Ты будешь доволен собой и женой, своей конституцией куцей. А вот у поэта всемирный запой, и мало ему конституций. Пускай я умру под забором, как пес, пусть жизнь меня в землю втоптала. Я верю, то Бог меня снегом занес, то вьюга меня целовала. О, я хочу безумно жить, все сущее увековечить, безличное вочеловечить, несбывшееся воплотить. Пусть душит в жизни сон тяжелый, пусть задыхаюсь в этом сне. Быть может, юноша веселый в грядущем скажет обо мне: простим угрюмство, разве это сокрытый двигатель его? Он весь дитя добра и света, он весь свободы торжество. Земное сердце стынет вновь, но стужу я встречаю грудью, храню я к людям на безлюдье неразделенную любовь. Но за любовью зреет гнев, растет презренье и желание читать в глазах мужей и дев печать забвенья или сбранья. Пускай зовут, забудь, поэт, вернись в красивые уюты. Нет, лучше сгинуть в стуже лютой. Уюта нет, покоя нет. Россия. Опять, как в годы золотые,
Три стертых треплются шлии, и вязнут спицы расписные в расхлябанные колеи. Россия, нищая Россия, мне избы серые твои, твои мне песни ветровые, как слезы первые любви. Тебя жалеть я не умею, и крест свой бережно несу. Какому хочешь чародею, отдай разбойную красу. Пускай заманит и обманет, не пропадешь, не сгинешь ты. И лишь забота затуманит твои прекрасные черты. Ну что ж, одной заботой боли, одной слезой река шумней, а ты все та же, лес да поле, да плат узорный до бровей, и невозможное возможно, дорога долгая легка, когда блеснет вдали дорожной мгновенный взор с-под платка, когда звенит тоской острожной глухая песня ямщика. Незнакомка. По вечерам над ресторанами горячий воздух дик и глух, и правит окриками пьяными весенний и тлетворный дух. Вдали над пылью переулочной, над скукой загородных дач, чуть золотится крендель булочной, и раздается детский плач. И каждый вечер за шлагбаумами, заламывая котелки, среди канав гуляют с дамами испытанные остряки. Над озером скрипят уключены, и раздается женский виск, а в небе ко всему приученный бессмысленно кривится диск. И каждый вечер друг единственный в моем стакане отражен, и влагой терпкой и таинственной, как я смирен и оглушен. А рядом у соседних столиков лакеи сонные торчат, и пьяницы с глазами кроликов «In vino veritas!» кричат. И каждый вечер в час назначенный, или это только снится мне, девичий стан шелками схваченный в туманном движется окне, и медленно пройдя меж пьяными, всегда без спутников, одна, дыша духами и туманами, она садится у окна, и веют древними поверьями ее упругие шелка, и шляпа с траурными перьями, и в кольцах узкая рука, и странной близостью закованный смотрю за темную вуаль, и вижу берег очарованный и очарованную даль. Глухие тайны мне поручены, мне чье-то солнце вручено, и все души моей излучены пронзило терпкое вино. И перья страуса склоненные в моем качаются мозгу, и очи синие бездонные цветут на дальнем берегу. В моей душе лежит сокровище, и ключ поручен только мне. Ты права,
пьяное чудовище. Я знаю, истина ли не. Когда вы стоите на моем пути, такая живая, такая красивая, но такая измученная, говорите все о печальном, думаете о смерти, никого не любите и презираете свою красоту, что же, разве я обижу вас? О нет, ведь я не насильник, не обманщик, не гордец, хотя много знаю, слишком много думаю с детства и слишком занят собой. Ведь я сочинитель, человек, называющий все по имени, отнимающий аромат у живого цветка. Сколько ни говорите о печальном, сколько ни размышляйте о концах и началах, все же я смею думать, что вам только 15 лет. И поэтому я хотел бы, чтобы вы влюбились в простого человека, который любит землю и небо больше, чем рифмованные и нерифмованные речи о земле и о небе. Право, я буду рад за вас, так как только влюбленный имеет право на звание человека. Перед судом. Что же ты потупилась в смущении? Погляди, как прежде на меня. Вот какой ты стала в унижении, в резком, неподкупном свете дня. Я и сам ведь не такой, не прежний, недоступный, гордый, чистый, злой. Я смотрю добрей и безнадежней на простой, скучный путь земной. Я не только не имею права, я тебя не в силах упрекнуть за мучительный твой, за лукавый, многим женщинам сужденный путь. Но ведь я немного по-другому, чем иные, знаю жизнь твою. Более чем судьям мне знакомо, как ты очутилась на краю. Вместе ведь по краю было время, нас водила пагубная страсть. Мы хотели вместе сбросить бремя и лететь, чтобы потом упасть. Ты всегда мечтала, что сгорая, догорим мы вместе. Ты и я, что дано в объятиях, умирая, увидать блаженные края. Что же делать, если обманула та мечта, как всякая мечта, и что жизнь безжалостно стегнула грубою веревкою кнута? Не до нас ей жизни торопливой, и мечта права, что нам лгала. Все-таки когда-нибудь счастливой разве ты со мною не была? Эта прядь такая золотая, разве не от старого огня? Страстная, безбожная, пустая, незабвенная, прости меня.